Всем привет! Хочу показать свой паровой так называемый камин без света. Вот так это все выглядит. Вот так это выглядит поближе. Довольно реалистично выглядит. Камера 100% не передает, конечно. Сделал я настройки камеры, экспозицию -2, потому что не хотела нормально подстраиваться под яркость. Вот с помощью диммера для начала я включаю лампы, чтобы был плавный запуск, чтобы нити не перегорали. Позже я поставлю плавный пуск. Запускаю я свой увлажнитель воздуха с Wi-Fi контролем. Это обычный бытовой увлажнитель фирмы Mi. Сейчас лампы еще только-только включились. Плата крепления ламп еще не прогрета. Поэтому пар, буду называть его пар, по идее это просто туман. До того, как лампы не прогрелись, теплом ламп пар не поднимается. Поэтому я сейчас ставлю на паузу и минут через 10 покажу. Вот прошло около 10 минут. Запускаю. И здесь вот уже видно, что потоки горячего воздуха подхватывают водяной туман. И потоки становятся более ламинарные, уже сразу идут вверх. И при этом остается завихрение, которое добавляет такой реалистичности интенсивного горения. До того, как лампы не прогрелись, эффект абсолютно другой. То есть, в принципе, можно даже сделать систему, чтобы минут через 10 только пар подавала, иначе весь эффект портит. А вот после прогрева уже сразу очень здорово выглядит вживую. Конечно, камера 100% этого не передает. Вот при включенном свете, эта экспозиция до сих пор -2 у меня стоит. Поэтому все выглядит как бы в сумерках. Сейчас я паузну и перенастрою камеру на нормальную экспозицию. И будет видно. Вот так. Вот это вживую при полном свете так выглядит. На камеру идет небольшая засветка, но эффект все равно видно. Каминную зону всю покрасил черной матовой краской, чтобы не было лишних отбликов. И все равно вот оранжевая засветка. Я не сказал бы, что она мешает. Неплохо смотрится. Сейчас я покажу, как это все устроено. Так, кладем камеру. Снимаю декоративную вот эту панель из изогнутого стекла. Стекло покрашено черной матовой краской. До этого она была покрашена в белую, я просто перекрасил. Крепится все это магнитом неодимовым. Примагничивается он к профилю каркаса каминной зоны. Вот внутренняя зона так выглядит. 110-я канализационная труба, увлажнитель бытовой. Укороченный, потому что с родной высотой он никак не влезал мне в мой приямок, скажем так. Диммер, который я использую для плавного пуска.
Очень простая конструкция, но она заработала далеко не сразу. Очень много было нюансов. Я пробовал несколько вариантов изначально. Я позже их всех покажу. И объясню, почему тот или иной не сработал. А здесь вот 50-я канализационная труба. Там внутри отвод на 90 градусов. Отверстие просверлено 50 миллиметров напротив каждой из 8 ламп. И в левой стороне скотчем алюминиевым заклеены протоки. Так я добился симметричного поступления тумана. Это регулятор оборотов двигателя, встроенного вентилятора в увлажнитель. Потому что если слишком большой поток, пар не успевает подхватываться потоком воздуха и просто пролетает мимо. То есть поток должен быть минимальным, чтобы пар, выходя, сразу подхватывался. Там внутри я пытался показать 90 градусов отвод 50-й канашки, но не видно на экран. Вообще поток идет сначала вот в нашу сторону, потом разворачивается и выходит через отверстие. Сейчас я покажу немножко подробнее, без засветки. Выключаю увлажнитель. Сейчас остатки пара выйдут. В качестве алюминиевой пластины, на которой крепится лампа, я использовал прямое правило прямоугольной формы. У меня лежал с небольшим загибом, то есть по назначению я уже его не мог использовать. Просверлил отверстие под лампы, отверстие между лампами, чтобы поток был более равномерный, чтобы воздуху было откуда подходить и прогреваться. Лампы специальные, они так и называются, лампы для паровых 3D каминов. Позже я тоже фотографию приложу. Это подкладка для того, чтобы стекло горизонтально стояло, так как справа у канализационной трубы есть расширение, и лампа справа на него ложится. И слева я добавил вот эти накладки, чтобы лампа уже четко горизонтально, не лампа, чтобы стекло уже четко горизонтально лежало. Позже я покажу варианты, которые я сделал до этого и которые не сработали. Объясню нюансы. Вот так вот выглядят лампочки, которые я купил для использования в камине. Здесь вот хорошо видно, как эта лампа работает при прямых углах. Свет ярко-оранжевый. При небольших поворотах он становится желтым. За счет этого получается такой реальный эффект, что объем пара светится разными оттенками, как реальное пламя. Самый первый вариант, который я пробовал сделать, был на адресных светодиодных лентах. Я скачал у Алекс Гайвера скетч для Arduino с реально бегущим пламенем, но яркости ленты не хватает для правильной засветки пара. Хотя сам по себе эффект бегущего пламени был очень красивый. Вот так я спаял в параллель все 8 ламп. Здесь вот я снимал осциллограммы, как работает регулятор интенсивности парообразования. Видно, что на первой фотографии генерация идет импульсами, на второй эти импульсы меньше прерываются, а на третьей уже идет полные пачки без прерываний. Второй вариант я сделал из вентиляционной гибкой трубы, из алюминиевой такой гофры.
вдоль я прорезал паз и вставил вот эту пластину, ну, грубо говоря, правило с лампами внутрь. И уже был эффект неплохой. Но в этом варианте мне не понравилось, что эта гофра вся изгибается, и плюс вода, которая конденсируется на стенках, там скапливается, начинает капать из небольших там отверстий, которые при расправлении трубы у меня появились. То есть герметичность слишком низкая. Но на этой схеме я уже узнал, какая температура примерно у ламп, насколько это все греется, и понял, что можно сделать из канашки обычной. Первый вариант из канализационной трубы с подачей пара с левой стороны. Но здесь видно, что из-за того, что надув идет только с одной стороны, пара идет справа больше, чем слева. Поэтому следующую подачу я сделал через центр. Вот здесь видно, как конструкция собрана из обычных канализационных труб. 50-я канашка входит в отверстие 110-й. Это я уже над увлажнителем издевался. Это паз вдоль прорезанный. И такие первые запуски. В целом этот вариант был классный. Поток был прям очень-очень вертикальный. Прям видно, что никаких завихрений нету. Но он не сработал, когда все это нагревалось сильнее. Пара начинала быть меньше. И опять же по центру выходило мало пара, потому что, ну, видимо, пластину билась, и он подтягивал оттуда. То есть не получилось добиться такого прям равномерного потока везде. Поэтому я решил сделать вот такой коллектор. Из 110-й трубы выходили сначала 30-е, но оказалось, что очень большая скорость потока выходит с 30-ок. И я переделал потом на 50-е, а затем уже и совсем убрал эти трубы, оставил только отверстия. То есть это оказалось в моих условиях более хорошим вариантом. Здесь вот виден входной патрубок, который я сделал из 50-го, также поворота 90 градусов. Смысл в том, что он сначала направляет в стенку, противоположную стенку к отверстиям, и потом уже потоки разворачиваются и более равномерно выходят. Но все равно симметрия стопроцентная получилось добиться только перекрытием части отверстий алюминиевым скотчем. На видео в самом начале это видно, что я скотчем часть отверстий закрыл, чтобы уменьшить потоки там, где их было слишком много. Здесь видно, что вот каминная зона у меня сначала была зеркалом обшита со всех сторон, но для именно этого варианта с паром и с лампами намного лучше матовая черная краска. Поэтому и вот это стекло, которое было белым покрашено, я перекрасил все в черный. Черный цвет матовый намного лучше работает в этой системе.